заповедных и дремучих, страшных муромских лесах всяка нечисть бродит тучей, и в проезжих сеет страх. Воет воем, что твои упокойники, если есть там соловьи, то разбойники. Страшно, аж жуть. В заколдованных болотах там кикиморы живут, защекочут да икоты и на дно уволокут. Будь ты пеший, будь ты конный, захрапастают, а уж лешие так по лесу и шастают. Страшно, аж жуть. А мужик-купец и воин попадал в трямучий лес. Кто зачем, кто с перепою, а кто с дуру в чащу лез. По причине попадали, без причины ли, только всех их и видали, словно схинули. Страшно, аж жуть. Из Заморского, из лесу, где его всесущий ад, где такие злые бесы чуть друг друга не едят, чтоб творить им совместное зло потом, поделиться приехали опытом. Страшно, аж жуть. Соловей-разбойник главный им устроил буйный пир, а от их был змей трехглавый, слуга его вампир. Пили зелье в черепах, ели пульники, танцевали на храбах богохульники. Страшно, аж жуть. Змей Горыныч взмыл на древо, ну раскачивать его. Выводи, разбойник, девок, пусть покажут кое-чего. Пусть нам лешие попляшут, попоют, а не то я матерь вашу всех сгною. Страшно, аж жуть. Все взревели, как медведи, натерпелись сколько лет. Ведьмы мы али не ведьмы, патриотки али нет. Налил бельма, ишь ты клещ отоварился, а еще на наших женщин позарился. Страшно, аж жуть. И соловей-разбойник тоже был не только лыком жит. Он кикнул, свистнул, крикнул: рожа ты, заморский паразит! Убирайся, говорит, без бою, ума твои, и вампир, говорит, с собою прихватывай. Страшно, аж жуть. А вот теперь седые люди помнят прежние дела. Билась нечисть грудью в груди, друг друга извела. Прекратилось и навек безобразия. Ходит в лес человек безбоязненно, и не страшно ничуть.